Вкусного всем! Шанфана – это старинный португальский рецепт приготовления баранины с вином, луком и перцем. Считается повседневным и очень популярным блюдом в провинции Каимбра. Легенды связывают появление этой вкусняшки с португальскими монахинями и французской армией Наполеона. Когда то ли французы съели всех коз, оставив португальцам только старых, то ли монахини съели всех коз, не оставив французам вообще мясо. Но факт, это блюдо изначально готовили из козьего мяса. Неважно какого возраста и обязательно в вине. Как тут без него, когда тут рядом где-то бродит французская армия. Сейчас его готовят из баранины. И мы тоже последуем этому пути. Конечно, красное сухое вино, лучше импортное. Оно не такое кислое или грузинское, к примеру. Немного бекона для вытапливания жира и оливковое масло. Хотя его можно заменить на любое растительное, без яркого запаха лук, чеснок и сладкий перец. Есть вариации замены перца соусом пери На пару ложек афро-португальского конца. Немного томатного пюре. Лучше пюре, а не пасты. Из зелени петрушка и мята. Последнее, кстати, не обязательно. Из специй паприка, лавр и соль. Сначала нарежем мясо. Подготовим его к маринованию. Размер не очень важен, но не мелкими кусочками. По одной из легенд, мясо, чтобы не досталось французам, залили вином и закопали. Мы ничего закапывать не будем. Нарезанное мясо сложим в емкость для маринования. Нарежем сладкий перец. Нет необходимости следовать красивой форме кусочка. Потом этому всему долго тушиться нарезали и добавили к мясу чеснок нарежем пластинками и также добавим к мясу. очередь зелени у мяты удалим жесткие стебли а листья нарежем. также поступим с петрушкой. Добавим зелень к смеси. Ко всему этому добавим паприку и соль. И лавровый лист. Его лучше немного поломать, чтобы больше эфирных масел досталось мясу. И зальем вином. Целой бутылкой, Будет кисленько, но плюс вина, оно придаст не только кислоту, но и размягчит мясо. Даст ему свой привкус. Перемешаем и оставим в холодильнике на ночь, минимум часов на 8. Можно немного больше, как вы помните по легенде. Накройте чем-нибудь, чтобы не было обмена запахами с другими продуктами в холодильнике. На следующий день достанем мясо, пусть немного нагреется до комнатной температуры. Нарежем лук не мелкими кусочками. Я нарежу секторами, можно кольцами, это не принципиально. Нарежем мелко бекон. Из него мы будем вытапливать жир. Кстати, самое время поставить прогреваться духовку. Собственно, этап подготовки закончился. Переходим к плите. Нагреем казан, Добавим туда оливковое масло. Раньше все это дело делали в горшках. Затем добавим нарезанный бекон. И на среднем огне будем вытапливать, помешивая. Когда весь жир вытопился, добавим лук. Минут 6-8 жарим лук до золотистого цвета, постоянно помешивая. золотили лук добавляем мясо вместе с маринадом перемешаем и доведем до кипения затем поставим казан в духовку и накроем крышкой температура 220 градусов на полтора-два часа по прошествии этого времени добавим томатное пюре оно не было обязательным раньше Тогда же попробуем на соль. Если надо, то подсолим. Если вино было слишком кислым, добавьте немного до ложки сахара. И не накрывая крышкой, это обязательно отправим снова в духовку. При той же температуре на 40-60 минут. Когда мясо покрылось корочкой, шанфана готова. Подают шанфану, как правило, с картофелем. Просто отварите его, можно целиком, и выложите сверху мясо. Очень мягкое, сочное мясо с легкой кислинкой. Соус от тушения с ярко выраженным овощным оттенком. Это сытное блюдо популяризирует орден шанфана. Да, в Португалии созданы ордены, каждая из которых занимается популяризацией одного из аутентичных португальских блюд. Кстати, если баранина или козлятина молодая, можно уменьшить время тушения. Приятного аппетита! Или по-португальски, бом аппетит! Что значит, наслаждайтесь едой! А мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!